по-английски, ну ладно. Это французский между ними. Символ Победы 1945 года. Женская доля, долюшка женская, труднее сыскать. Не ты судьбу выбирала, судьба тебя отыскала, чтоб жизнь продолжалась, а горе скончалось. Ты на фронте сражалась, чтоб счастье все приближалось. Ты землю пахала и хлеб убирала, детей ты рожала и их поднимала, окопы копала, у станка ты стояла, снаряды на фронт отсылала, чтоб били врага, ты смерть ему посылала. И города поднимала, что в руинах лежали, и хлебом кормила, что сама и растила. Страну поднимала, врага проклинала, себя не жалела, чтоб жизнь возрождалась, и победа нам всем бы досталась. Это женщина-мать, наш символ победы, который у нас не отнять. Спасибо. И маленькая. Давайте, да. Весна уж настает, 8 марта к нам идет. Цветы везут вазами, глядим восхищенными глазами. Кого цветочек этот ждет? Принцессу юную или наоборот, старушку дряшку с клюкой, что еле шаркает ногой? Постой, какая же старуха, ведь это ж молодуха. Румяные щеки, губы алые. Что сделали цветы для нашей дамы? Расцвела, похорошела, походка легкой пошла. Скажи, куда службу ты делал? Я деду отдавай. Спасибо. Дорогие друзья, ну, теперь заслуженным художникам дадим слова. Раиса Дмитриевна, да, а чего вы? Медали сколько вы за картину? Заслужила. Да. Я, это, год земли, у меня стихотворение родилось такое, посвященное году земли, на котором мы все обитаем. Сгустилась ночь, и песня зазвучала, и ветерок таинственный. Я лучше почитаю. Конечно. Да. Сгустилась ночь, и песня леса зазвучала, и ветерок таинственный трав шепот разносил, и небо звездный мост над миром поднимало, и месяц молодой на землю свет свой лил. О, как прекрасен мир! Ту ночь казался, природа замерла, восторг нет. Я вас люблю, земля шептала, детей прижал к груди, тепло своим согрел. Вот такой маленький. Спасибо. Вот. И еще, если вы позволите, Маленькая. Да. Соловей – это весна. Да. Соловьи распелись под окном, приглашают в сад на лужайке. По ветвям расселся дивный хор, не хватает только балалайки. Вспоминаешь молодость твою, вспоминаешь первый луч рассвета, как легко мечталось и спалось, слушая певцов в начале лета. Вспоминаешь первую любовь, незабудки, розы, свирели, день и счастливые года, отпуски, исчезнувших потерян. Каждый год приходит к нам весна, звонко соловьи поют от счастья, пробуждается от сна земля, одаряя лаской день вчерашний. Спасибо. Соловей, я вот, когда был в поезде памяти, в Курске были, там на Прохоровском поле, и нам экскурсовод говорил, что соловьи там поют только полмесяца, июль месяц. Вот это. И все, и все. Откуда у нас здесь соловьи? Что, не другие, что ли? Нет, есть. Ну ладно, они другие, но курские соловьи, я прямо там на Прохоровском поле, они поют 15-20 дней только. Когда вот атака была, вот сражение было, вот они и пели. Июль месяц. Они поют, во-первых, 13 дней, 13 суток, это во-первых, кукуют, когда это самое больше. И они одинаково все, и голоса одинаково, все, просто поэт воспел Курского соловья там. Если бы у нас кто-то нашелся, воспел Калининградского соловья, то что мы было? Ну я сказал, я был на поезде памяти на Прохоровском поле, в том месте, где поют соловьи. Экскурсовод нам это рассказывал. Ученый. Они поют утром или вечером. Ну не знаю. Так, Светлана Филатова, может быть, вы что-нибудь
Да. Белорусских соловьях, наверное. Да? Ленинские соловьи. Выясняется, что ленинские, хотя считается апрель, соловьи на апрель. Поэтому, видимо, в разных регионах растягивается. Но поскольку здесь большинство Внимание! все-таки слушателей и выступающих женщины матери, и наша любовь – это любовь к нашим детям. Я прочту маленькое совершенно стихотворение, которое посвящено одной из моих дочерей, которой было день рождения. Лучик весеннего солнца через стекла в окошко проник и заскользил по комнате, к детской кроватке приник. Головка в ажурной шапочке, розовых щечек овал. Лучик, склонившись над личиком, нежно дитя целовал. Пусть будет сей сон безмятежным, чтоб горя подольше не знал этот ребенок безгрешный, чтоб ангел его защищал. И еще Молодцы. приснился мне сон, непонятно почему. Встала, записала в течение 15 минут. Тут родилось стихотворение, оно носит такое необычное название для меня «Еврейское счастье». И только один раздел «Лето». Едешь к маме в Мелитополь, загораешь кверху попой, гранд-мама и гранд-папа собираешься с утра, позже с сумкой на базар, чтоб купить какой товар, а потом в ХБ Панаме на обед вернешься к маме. Мама вертится одна, от утра и до темна. Зашивает лупсердак, нам готовит вновь форшмак, заливное, винегрет, славным будет наш обед. А папа опять в заботе, прозябает на работе. На кушетке полежишь и посетуешь на жизнь. Как все дорого в столице, надо ли с Майей разводиться, и куда детей везти, чтобы окрение их спасти. Музыкалку, шахматисты, к ювелиру или в артисты. Вот ведь дети Рапопорта были далеки от спорта, а поди ж ты тренера. И в спортзале прям с утра. По скрипту. Так с недельку полежишь, хороша, зараза, жизнь. Вопрос. Смотрите, она живет в Калининграде, Белоруссии, а мама в Мелитополе. Так, ну правильно. Сейчас, ладно. Так, товарищ Ячменев, ну-ка, с пролетарской профессорской с той яростью. Вы знаете, был день подводника у нас 19 числа. Мы в Мауринеско были, там два дня. И он изумительно прочитал о Маринеско. И стоял самый главный подводник нашего флота, вице-адмирал Хромов. Он впервые услышал это такое, там много людей было, позвал тебя, да, и сказал, кто ты такой, и пожал руку, подводник. Вот так. За его стихотворение. Ну, учитывая сложившуюся вокруг России обстановку, я такое стихотворение подготовил. Нас пока еще не растащили, Крым не сдан, и Донбасс живет. Наша армия снова в силе, и врагам спуску не дает. Развелось в нашем государстве либералов разных мастей, обнаглевших в своем коварстве при внедрении евроидей. Эти гозманы и иные есть то самое быдло 100 крат, если гадят они на Россию, где живут и чей хлеб едят. Либеральная нечисть с экранов на нас смотрит свиньей мордастой. Дать по задуме твой поганый, и пусть летят к своим педерастам. И еще, господа либералы, собирайте вещички и в путь. Если слов этих будет мало, нам придется вас подтолкнуть. Велика и сильна Россия, так что Запад нам не указ. На поползновенье любые мы ответим, как было не раз. Спасибо. Товарищ Михеев, ну, вы моряк. Вы так хорошо читали женщинам свои стихи.
даже роды принимал. Помните, да? На корабле, будучи первым помощником капитана, ну никого не было. А он принял. Можно спросить? Богатая биография. А скажите, пожалуйста, вот я пришла первый раз, у меня есть возможность, чтобы вы меня выслушали? Я послял, скажу, да. Все, вы такая молодая, я вас потом послушайте, товарищи. Я извиняюсь, наполовину заклеенный. Вот поэтому, если я буду говорить чуть-чуть громче, чтобы себя услышать, вы уж, пожалуйста, не обессудьте. Ну, тема весна, женщины и так далее. Почти по Александру Блоку. Я надеюсь, что Александр Александрович меня простит. Санкт-Петербург, каналы, Невский, стакан, бутылка Мальвази. И говорил поручик Ржевский за милых женщин, черт возьми. Калининград, Приголя, слякоть, разбитый уличный фонарь. И на душе такая пакость, все повторяется, как встать. Кафе «Пингвин», а нам все мало. Вдруг незаслуженный удар в конце проспекта, шум вокзала и фиолетовый фонарь. Аптека, бинт, на глаз примочка, за что мне не дано понять. Взволнованная внучка, дочка, и рядом ты, такая мать. Общественность, к тебе взываю, тебя в свидетели беру, люблю грозу в начале мая, но в марте я не потерплю. Сидели чинно, мирно, тихо, и Саша поднимал бокал, за белых женщин пили лихо, а я колени обнимал. Но чьи? Не помню. Помню мягкость, ложбинки, бархатный овал, и я куда-то даже плакал, кого-то даже целовал. О, женщины любого века, любовь несем вам на алтарь. Нет, не изменит человека. Аптека, улица, фонарь. Спасибо. Ну как? Альманахи вы снова? Так я еще... Ну, надо, посмотрите. Спасибо. Вот, вы знаете, я отвлекусь, да? Как у нас происходит. Вот я сказал, 26 числа, воскресенье, мы были в Доме офицеров в Большом актовом зале. Саша Дегтярев, там свой роман. У него выпущено 6 книг. И вот 6-я книга, толстый, изумительный роман. А его в 2003 году он пришел к Зое Куприяновой в Дом офицеров на ее гостиную. Там услышал эту поэзию, эти песни, которые она попросился к ней. Она привела ко мне в библиотеку Гайдара, где вот Камень-Паустовского тогда он открыл. И он тоже влюбился, начал писать. В 2 альманахах мы сначала начали писать, его печатать стихи, потом, это 2004 год, а в 2012 году уже в 6 альманахах он свои отрывки своих повестей печатал в них. И теперь у него романы такие изумительные. Выступали там цензоры, Гемонов, выступала новая библиотекарка, директор библиотеки, вот это все прочее. Так что, и вот Михеев наш, Лев Петрович, он уже в 4-м номере публикует свою повесть, или там книгу, это романом будет она, «Война». «Война». Так что через некоторое время вырастет он до настоящего писателя. Между прочим, у него вот эту повесть просят многие издательства, правильно, да? Было такое. Было такое, да, и все газеты. Так что альманах это ценная вещь. Понятно, она дает путь многим людям. Ученые есть, вот Саша знает, он тоже, да?
у нас, которые вот сейчас университеты поканчивали, телеведущие, вон, Татамга, НАХ телеведущие, ну все там прошли вот эту школу, которые там, это все, и там стали великими. Так, погодите, так, кто еще из наших, о, Володя, давай, наш старинный товарищ, пишущий стихи, рассказы, сказки. Больше рассказы сейчас. Ну давай рассказы, сказки. Ну все, что подвластно перу. Банальный случай из жизни. О. Ушло в прошлое, когда наша великая держава осваивала целебные залежные земли. Пришла очередь заселять Сибирь, прокладывая в тайге сквозь горные хребты, стальные магистрали, разводя плотины, пуская новые современные предприятия и много еще чего. При всем этом отстраивая новые города. И все это называлось ударной комсомольской стройкой, где средний возраст строителей был 25-27 лет. И каждый участник стройки мог в короткий срок бесплатно получить квартиру, а требовалось от него совсем немного. Добросовестно работать, не прогуливать, не проявлять свои вредные привычки в рабочее время. В нерабочее время можно, но без хулиганства. Немного участвовать в общественной жизни коллектива. На одном из пусковых предприятий главный инженер проводит планерку и, как всегда, распекает снабженцев, которые опять получили нечистую медь. И, естественно, пошел сплошной брак. Хотя распекает навряд ли в данном случае уместно, потому что собрались все начальники цехов и отделов, кроме начальника отдела снабжения. Он, как всегда, задерживается, ждет, когда главный выпустит план. Вдруг в приемной поднялся шум. Дверь в кабинет с треском распахнулась, и влетел молодой человек, похожий, как сейчас говорят, на ботаника. Худой, длинный, в очках из журнала «Огонек», свернутый в трубку. С разбегу он замахнулся и хотел ударить журналом, свернутым в трубку, главного. Но тот был тоже комсомольско-молодежного возраста и ловко увернулся. Разрядившись, молодой человек упал на стул, опустил голову, молчал. В кабинете повисла гробовая тишина, все ждали продолжения спектакля. Наконец молодой человек поднял голову, обвел мутным взглядом присутствующих и с горечью выдавил: ну что за порядки у вас? В ночь на 1 января мы уже легли спать, как вдруг стук в дверь. Открываю, стоит мужчина и докладывает: я ответственный дежурный по заводу Крючконос, а ваша жена, которая должна дежурить, не явилась на смену. Я же понимаю, нам получать квартиру, а здесь такое. Пошел и разбудил Аллу, которая, кстати, не очень-то и хотела идти, еле уговорил. И вот уже 3 суток ее нет. Видеть бы в это время лицо начальника цеха сборки Крючконоса, нижняя челюсть отвисла, глаза вылезли из орбит, так что свалились очки. И если бы не его курносый нос, то упали бы на пол и разбились. Главный понял, что Крючконос никакого отношения к похищению жены Василия, так назывался молодой человек, не имеет. И, защищая честь Мундира, представил: начальник цеха Крючконос. На что Василий возразил: у того Крючконоса морда была вор, и показала руками размер хорошей тыквы, и красная, как спелый арбуз. Начальник ремонтно-строительного участка понял, что речь идет о рабочей его участка, которая после праздников до сих пор не вышла на работу. И хотел возразить, что дежурными по заводу в праздничные дни назначаются из числа ИТР, но главное его вовремя осадить. В это время в кабинет врывается, извиняясь за опоздание, начальник снабжения Василий, хоть и сидел спиной к входу, но по голосу сразу узнал того Крючконоса. И, подскочив, тыча в него пальцем, закричал: вот он. Снабженец сразу сообразил, в чем его обвиняют, и сказал, что Василий его не понял. И он выступил от имени ответственного дежурного Крючконоса, который действительно был тогда ответственным по заводу. Крючконос открыл рот, чтобы возрастить, но главный его одернул. Пожурив начальника снабжения, он пообещал лишить его квартальной премии
обязал за переработку выплатить жене Василия из своего кармана и впредь не допускать такого самоуправства. Вскоре молодая чета получила квартиру, и, как говорят, Василий до сих пор влюблен в свою жену. Аллочка утверждает, что квартиру они получили авансом, и поэтому ей иногда приходится работать в 2 смены. Откуда знать Василию, который никогда не работал на заводе, что ремонтно-строительный участок на данном предприятии работает в одну смену? Спасибо. Это истинная история. Но о комсомольцах. Он затронул комсомольскую честь. Я был комсомольцем активным в Калининграде. Дружили когда-то, резали, брили мы их, молодые говорят, этих панков, штаны резали. Но у нас комсомольцы это великие дела. Вот, например, у нас здесь сидит комсомолка, которая, когда были такие наши великие стройки на Целину, она записалась, попросилась, написала туда: примите меня в комсомол на стройку на север. Пришло письмо, да, езжай, она взяла семью и поехала. И на самом дальнем севере была бригадиром, приходили корабли там с Северного моря, строили дорогу, они привозили дома, вот как у нас, наверное, 5-этажки. Лепали дома, строили дома, построили город. Потом, выстроив, поработав там, она вернулась в свой город, наш родной Калининград. Со мной вместе, Каштановым, впервые встретилась с Курановым Юрием Николаевичем, потом стала писательницей, художником, картины тоже у нее. Она вот это Лилия Худобердиева, подходи сюда, дорогая. Только, знаем, как жизнь была там? Ой, плечом била. Ну давай, комсомолка, командир. Да. Ну я без лишних вступлений Давай. сразу стихи. Пробуждение. Рано утром, когда еще солнышко дремлет, над полями курится туманов завеса, ветер ивовых прядей, касаясь их, треплет, нежно будет дневных обитателей леса. В этот час я люблю слушать звуки лесные, диких трав тихий шепот, речушек журчание. И не знаю, что радует больше, весны ли, пробуждение, или то, что я солнце встречаю. Галки к старым гнездовьям летают в разведку и, ругаясь, постройки свои поправляют. Шумно спорят за каждое место на ветке, и грачи о правах своих им заявляют. Веет запахом терпким зеленых листочков, первоцветом, укрывшим коврами подлесок. Вот готовятся лопнуть набухшие почки у сирени, растущей вдоль линии леса. Пусть бледны еще краски рассвета над полем, пелену ветер с хмурого неба сдувает, из порога весну выпускает на волю. Ведь недаром так звонко ее зазывают соловьи и щеглы, славки, сойки, синицы, так пронзительно свищут, трещат и щебечут, распевают веселые песенки птицы, ждут весну и усердно готовятся к встрече. Золотым колесом над вершинами ели к общей радости солнце взойдя покатилось. Еще радостней птицы на ветках запели, и природа зимой напоследок простилась. Ну, маленькая, да? Ага. Давай. Как часы хожу по кругу, день за днем и год за годом, все держу на пульсе руку, контролирую погоду. Мне вчера приснилось лето, сквозь туманную завесу прокатилось солнце где-то, подпалив верхушки леса. А сегодня сизой ранью розоватый свет пролился. Это значит, там, за гранью, снова новый день родился. На вчерашний не похожий. Уступает ночь без боя, и, проснувшись, каждый может, не играя, быть собою. Ни одной из чьих-то копий, ни пародии, тем паче. Быть реальным, без утопий, только так и не иначе. Не тревожа Бога в суе, жить зарю свою встречая, может быть, порой рискуя, за поступки отвечая. Тихо делать сказку былью. Жизнь, по сути, ведь простая, а мечты есть наши крылья.
Так давайте жить, мечтая. Спасибо. Вот видите, здесь, в этом стихотворении и комсомол, и Бог. А давайте вот приглашу, и спасибо, Лен, приглашу сюда тоже вот божественную женщину нашу. Вот она, да, Краснова, да, Серафима. Она тоже как-то связана с комсомолом, но комсомолом высокой поры. Она мне в прошлый раз подходит и говорит: я, оказывается, Георгий Петрович, родственника самого главного последнего комсомольца Советского Союза Мироненко. Я говорю: да, найдите мне его. Я его нашел и дал все адреса. Да, вот, видите, ну-ка, он самый большой комсомолец был, а она сейчас тоже была комсомолкой, педагогом, ударилась в Бога. Ну, комсомол-то в Бога не верит, да? А она вот... Почему не верит? Не верю. Почитаем. Ну давайте, следующее вы тогда посмотрим, что вы скажете. Ну, вперед. Дорогие друзья, я что могу сказать? Вот читаю здесь, как дела земля. Вот мне беспокоит вот дела на земле. Я хотела бы, чтобы был всегда мир, чтобы люди дружили, мирно жили. Вот чтобы понимали друг друга. Вот как понимали 70 лет при советской власти. Спортом занимались, ездили везде по странам свободно. Дружили, любили. И хотелось бы, чтобы это состояние нашей души продолжалось. Вот сегодня мне вспомнился день Благовещения. Я прочитала календарь, который был выпущен к 70-летию Великой Победы. И вспомнила, что именно вот 7 апреля, который приближается, это день Благовещения, в этот день наши советские войска подступили к подступу к Кенигсбергу. И совершилось невероятное чудо. Вот как не верить Богу? Командующий привез священников, чтобы помолиться о победе. И эта победа осуществилась просто, ну, как говорится, коня готовят к бою, а победа от Господа. И вот мудрый входит в город сильных, которые надеялись на крепость, не спровергает ее и побеждает. Вот так случилось здесь, в Кёнигсберге, в нашей Пруссии, 7 апреля 1945 года была одержана победа буквально в 3 дня. 7 апреля наступали наши войска, 8 уже Ляш подписал акт полной капитуляции, а 9 апреля мы с вами всегда, каждый год, празднуем День Победы над Кёнигсбергом. В нашей русской Пруссии осуществляется этот праздник всегда. И я надеюсь, что вот в этом году тоже мы пойдем на праздник, будем читать свои стихи. Прочитайте У меня есть такая песня торжественная, называется «Благая весть звучит Калининграду». Благая весть звучит Калининграду, здесь Благовещением окончена война, и с нами Бог, Он всем дает отраду. Победу празднует вся прусская земля, победу празднует, победу празднует, победу празднует вся русская земля. Запомним день, пришедший словно тать, чтоб научились правду мы спасать, и мужество нам было всем подстать, чтоб мир для мира стойко отстоять. Мать Родина звала в защиту мира, мы жизни не жалели за страну, нам помогли Катюши, Матерь мира, и Бог отвел от всех людей войну. Воскликнем все, благословен Господь, который нашу правду защитил. Молился весь народ тебе, наш Бог, чтоб суд на милость людям заменил. Благая весть звучит Калининграду, здесь Благовещением окончена война, и с нами Бог, Он всем дает отраду, победу празднует вся русская земля. Спасибо. Все.